целеустремленность, профессионализм и эффективность – движущие факторы большого успеха. 115 лет назад на бескрайних просторах Донецкого края началось строительство металлургического гиганта Харцизского трубного завода, ныне флагмана украинской металлургии. Первые стальные трубы диаметром от 14 до 24 дюймов положили начало славному производственному пути предприятия. Шагая в ногу со временем, уже в 1949 году завод впервые в Советском Союзе освоил производство труб с применением высокоскоростной автоматической сварки под слоем флюса. Завод настолько стремительно набирал обороты, что даже в тяжелые послевоенные годы Объем выпускаемой продукции на 240% превышал довоенный уровень. И сегодня в высочайшем темпе технического перевооружения, являясь частью крупнейшей горно-металлургической компании «Метинвест», завод занимает лидирующие позиции в отечественной и мировой металлургии и уверенно держит курс на повышение эффективности производства, модернизацию оборудования, создание и улучшение безопасных условий труда для сотрудников. Надежность и высокое качество продукции подтверждены сертификатами ведущих классификационных обществ Европы и мира. Залогом динамичного развития Харцизского трубного завода являются верные управленческие решения и правильно выбранная производственная стратегия, ориентированная на успех. Именно у нас на продукцию обоснованно наносится монограмма API – показатель соответствия требованиям Американского института нефти. Лидерство через качество и профессионализм. Вот наша кредо. С момента вхождения в состав группы «Метинвест» начался новый период в истории Харцизского трубного завода – период динамического развития, модернизации и укрепления статуса передового предприятия украинской промышленности. На сегодняшний день Харцизский трубный завод – один из крупнейших мировых производителей труб большого диаметра. Предприятие выпускает более 500 типоразмеров стальных электросварных прямошовных труб с наружным и внутренним антикоррозионным и гладкостным покрытием для магистральных газа- и нефтепроводов. Мощности завода позволяют производить 1,3 миллиона тонн продукции в год, в том числе около 700 тысяч тонн труб с покрытием. Такие высокие результаты достигаются благодаря профессионализму персонала, передовым технологиям и современному оборудованию, которое на 100% отвечает требованиям времени и стандартов. Отсюда и стабильные партнерские отношения с известными отечественными и зарубежными компаниями-потребителями. Ориентируясь на перспективные требования заказчиков, завод выпускает трубы, отвечающие европейским и мировым стандартам, и поставляет свою продукцию более чем в 30 стран мира. Стремление к освоению новых видов продукции, повышению ее качества и увеличению объемов производства лаконично сочетается с экологической политикой предприятия, направленной на максимальное сокращение негативных воздействий на окружающую среду, рациональное использование природных ресурсов. Харцизский трубный завод группы «Метинвест» сегодня – это огромный производственный опыт, высокое качество продукции, конкурентоспособность, мощный механизм, сочетающий в себе факторы стабильной производственной силы и надежной социальной политики. Здоровье и благополучие каждого работника в этом механизме является приоритетным направлением деятельности руководства завода. Ведь люди – это главный потенциал предприятия, его движущая сила. Стратегическим направлением социальной политики завода является обеспечение безопасных условий труда для сотрудников, гарантия достойной заработной платы и качественное медицинское обслуживание. Сплоченной командой мы работаем на общий результат. Харцистский трубный завод с уверенностью смотрит в будущее, поскольку наша продукция – эталон качества и надежности – Предприятие и коллектив работают на перспективу.